Всем привет, друзья! 6 августа заехал в парк. Птицы поют. По-моему, дождь собирается. Времени 3 часа дня. Вот такие вот красивые петуни. На столбах висят. Очень красиво. Тут розочки. Целый рядочек. А тут еще и фонтанчик. Его не было. Не знаю, когда его установили. Я впервые вижу этот фонтан. Даже кувшинки. Красота. Rusta, tá, graças tá, tá. А петунии все махровые почти. Лук и травами, пахнуть до снемог, разум разом з праведним в село Это необычная раскраска петумер. Украина, будет солнце и весна. А это что-то новое у нас в парке. Арка такая вот. И с одной стороны, и с другой стороны дорожки. Ой, смотрю, там даже работают какие-то ларьки, наверное, с напитками, с мороженым. Но это уже на выезде из парка. Тут, конечно, бурьян выше меня. И тут неподалеку живет слепой собачка. Сейчас заеду к нему, проведаю.